Здравствуйте, ребята! И снова мы с вами встречаемся на уроках географии, как и до каникул. И снова я у карты перед вами. И вроде бы ничего не меняется. Но с другой стороны, как видите, все поменялось очень сильно. Вот такая получается головоломка. Кстати, о головоломках. Я тут на досуге увлекся головоломками, и одну из них хочу вам показать. Давайте взглянем на вот эту головоломочку. Итак, суть головоломки такая. С помощью гвоздя мы должны всю остальную пачку гвоздей удержать на весу. Ох, не получается. Как же так? Ведь еще недавно получалось. Ну, посмотрите, как-то вот автор головоломки по-другому раскладывает гвозди. Посмотрим, что будет дальше. Взгляните-ка, поднял. Держит или нет? Держит. И причем, смотрите, довольно устойчивая конструкция. Не падает, держится в равновесии. И все элементы взаимосвязаны. А вопрос у меня такой, а как вы думаете, а какая связь у этой головоломки с географией, с изучением планеты Земля, с нашей планетой? А оказывается, на нашей планете очень много таких головоломок, очень много таких систем взаимосвязанных между собой. Но стоит только один из них убрать, и вся конструкция рассыпется. Устойчивое равновесие только когда все элементы взаимосвязаны друг с другом. Потрясающе. И все элементы настолько взаимосвязаны, что стоит из них один убрать, и вся система рассыпется. Ну, рассмотрим на примере, ну, к примеру, взять просто болото. Просто болото. Давайте взглянем. Болото, да? Что там у нас есть? Растительность, ряска, камыш. На болоте водятся цапли, там лягушки, утки плавают на болоте, да? Топкий грунт. Но стоит что-нибудь одно из них убрать, и болото не сможет существовать. Давайте уберем ряску и камыш. И все, болото превратится в пруд. И уже цаплям будет гораздо сложнее свою добычу выискивать. И цапли исчезнут. Давайте уберем под болотом водонепроницаемый глинистый слой. Вместо него поместим слой песка. И сразу же вода из болота просочится вниз в глубокие слои. И болото высохнет и тоже не сможет существовать. И растительность, и животный мир погибнут. Изменится климат, станет вдруг засушливым. Болото тоже высохнет. Посмотрите, климат, растительность, животный мир, горные породы, все взаимосвязано. И только в этой взаимосвязи может сочетание этих взаимосвязей может существовать наше болото. Лес, озеро, море, пустыня – такие же системы, в которых все элементы взаимосвязаны, и стоит один из них изменить, как вся эта хрупкая конструкция сразу же разрушится. Но когда они взаимосвязаны и едины, то эта конструкция вовсе не хрупкая, а очень устойчивая. Вот такой устойчивый набор взаимосвязанных элементов природы называется природный комплекс. Самый большой природный комплекс – это, конечно же, наша планета Земля. Какие же элементы здесь, какие же гвоздики взаимосвязаны между собой? Климат – один гвоздик. Горные породы – второй гвоздик. Рельеф местности – третий гвоздик. И воды, протекающие реки, озера – еще один гвоздик. Растительный покров, еще один гвоздик, животный мир и еще один гвоздик. Конечно, такой природный комплекс, как вся планета, не сравнить с природным комплексом, таким как болото, но есть на Земле и более крупные природные комплексы. К примеру, болото, лесная полянка, роща, все вместе они могут быть объединены в один огромный природный комплекс, так называемый лес, если хвойный, широколиственный. Такие огромные
такие огромные природные комплексы называются природные зоны. И вот у нас карта природных зон. Кстати, любители игры Майнкрафт знакомы с этими природными зонами. В игровом пространстве они называются биомы. Это тоже применимый термин. Давайте взглянем. Эта карта немножко не похожа на нашу физическую карту. Вернемся к физической карте. Посмотрите, вспомним, что на ней изображено цветом. До сих пор многие, даже взрослые, путают, когда им, и вы даже в этом убедились, когда спрашиваешь человека, что на этой карте показано зеленым цветом, изображено зеленым цветом, говорят леса, а что желтым — пустыня. Ну, я так подозреваю, вы там улыбнулись по ту сторону экрана. Действительно, это забавно. Мы же с вами уже люди грамотные и понимаем, что на физической карте цветом показаны высоты над уровнем моря. А вот карта природных зон, которую мы сейчас с вами рассматриваем, здесь посмотрите, вроде очертания материков все те же, но цвета на карте совсем другие. Вот здесь-то как раз цветом и показаны природные зоны, крупные природные комплексы, существующие на нашей планете. Давайте взглянем поподробнее. Вдоль экватора расположились экваториальные леса, или мы их еще называем джунгли. Влажный экваториальный климат, жаркий, влажный, способствует произрастанию густых, буйных, многоярусных лесов. Здесь много животных, много птиц. Но давайте посмотрим, что же происходит к северу и к югу от экваториальных лесов, от джунглей. Оранжевым цветом в пределах тропического пояса у нас располагаются тропические пустыни. Здесь климат жаркий, но сухой, мало осадков, постоянно высокое атмосферное давление, как мы помним. И в этих природных условиях формируется природная зона пустынь. Очень мало растительности, практически скудная, местами отсутствующая почва, животные, приспособившиеся к жизни в пустынях. Вот пустыню мы сразу узнаем на картинке. Между пустынями и экваториальными джунглями располагается уникальная природная зона саванны, почти безлесные пространства, густо покрытые травами, огромные стада животных пасутся в саваннах. Здесь осадков выпадает не так много, как в пределах экваториального пояса, не хватает для того, чтобы росли леса. Но в то же время во влажный сезон осадков хватает для того, чтобы произрастала буйная травянистая растительность, которой питаются многочисленные травоядные животные в саванне. Пожалуй, с саванной по обилию животных не сравнится никакая другая природная зона. Давайте перенесемся в наш климатический пояс, в умеренный, где мы с вами проживаем. Вот пестрота природных зон впечатляет. Здесь располагаются степи, травянистые пространства. Здесь располагаются широколиственные леса, дубравые, березовые леса. К северу от таких лесов, занимая северную часть умеренного пояса, располагаются хвойные леса, которые мы с вами привыкли называть тайга. Здесь характерны сильные перепады температур между летом и зимой. Если помните, мы это называем амплитудой температур. И, наконец, севернее умеренного пояса мы видим зона тундр, холодные, суровые условия, субарктический пояс. Самый север — это холодные арктические пустыни, Арктика и Антарктика в Антарктиде. Вот обращу еще раз ваше внимание на то, что природные зоны сменяют друг друга к северу и к югу, опоясывая Землю.
И мы четко видим зависимость расположения крупных природных зон от географической широты. Поэтому такое расположение зон называют широтной зональностью. Но посмотрите, розовым цветом у нас показаны территории, которые мы называем высотная поясность. Что же это такое? В горах природные зоны сменяют друг друга совсем по-другому. Их смена уже зависит не от широты, а скорее от высоты над уровнем моря. Рассмотрим это на примере высочайшей вершины нашей планеты Эверест. Да, давайте взглянем на эту точку. Прекрасный, величественный Эверест. У подножия его раскинулись леса, а верх занимают холодные ледяные пустыни. Что же так манит людей на вершину этой горы? Уже тысячи человек поднимались на Эверест. Не удивлюсь, если кто-то из вас когда-нибудь поднимется, и мы про это прочитаем в интернете или увидим кинофильм. Давайте рассмотрим схему высотной поясности Эвереста. У самого подножия располагаются влажные леса. Если подниматься выше, постепенно леса становятся широколиственными, очень похожи на среднюю полосу России. Поднимаемся еще выше, и мы встречаем тайгу. То есть для того, чтобы попасть в хвойные леса на склонах Эвереста, не нужно перемещаться на тысячи километров. Достаточно подняться лишь на сотни метров вверх. Но если мы начнем подниматься еще выше, где уже разреженный воздух, где температуры становятся более низкими, там мы увидим альпийские луга, похожие очень на наши тундры. Поднимаясь еще выше, мы наконец увидим ледники, холодное пространство, опасное для человека. Итак, повторю, что такое расположение природных зон в горах называется высотной поясностью. Друзья мои, подведем некоторый итог. Мы с вами познакомились с важным понятием, таким как природный комплекс. Что же такое природный комплекс? Это территория, на которой все компоненты природы, как гвоздики в головоломке, взаимосвязаны между собой и находятся в равновесии. С одной стороны хрупком, с другой стороны очень устойчивым. И вот эти природные комплексы размещаются на планете Земля в зависимости от географической широты, это мы называем широтной зональностью. Или в горах в зависимости от высоты, это мы называем высотной поясностью. Но, ребята, мы с вами забыли про еще один гвоздик. Кто этот гвоздик? Что это? Это мы с вами, это человек. Если взять всю историю жизни на планете Земля и представить ее в виде одного года, то человек появился за 5 минут до Нового года. Вот так недолго человечество существует на нашей планете, вместе со всей своей историей. Но вместе с тем человек успел изменить природу планеты до неузнаваемости. Природные комплексы тоже изменялись под воздействием человека. Человек стал этим гвоздиком. И хорошо, когда этот гвоздик не нарушает хрупкое равновесие, а лишь дополняет его. Но, к сожалению, так бывает не всегда. Изменяясь под воздействием человека, природные комплексы становятся природно-антропогенными. Антропо – человек, генный происхождение. То есть происхождение этих природных комплексов уже не только от взаимодействия компонентов природы зависит, но и от действий человека. Такие антропогенные природные комплексы существуют как парки, скверы, поля сельскохозяйственные, пруды. Наше братское водохранилище тоже природно-антропогенный природный комплекс.
Есть такие комплексы антропогенные, где влияние природы сменено к минимуму. Это городские кварталы, промышленные районы. И, ребята, наша с вами задача, чтобы вот это хрупкое равновесие каждого природного комплекса с нашим участием не нарушалось, а становилось только прочнее, чтобы природа нашей планеты становилась только краше. А вас, дорогие друзья, прошу отвечать на вопросы в чате и на электронную почту. И пройдите, пожалуйста, увлекательный квест, который ниже, почитайте дополнительные материалы, а я буду ждать ваши ответы и смотреть электронную почту. До новых встреч!